Привет, вот и пришла весна. Давайте прогуляемся по улицам Киева. Так сказать, пробежимся по быстренькому. Вот какой-то садик. Вот какие-то трамваи. Пробежимся по улицам Киева быстренько. О, что я вижу? Даже баня не через дорогу, а баня рядом. Вот, пожалуйста. Так, это такие хрущевки. Вспомним. Как это было? Ну, видите, наш народ. Вот так тут. Вот такой дом, дом стоит. Это тоже садик такой. Вот это как-то назвать. <с> Что это такое творится? <с> Яма. что у нас тут в мусор... мусорниках а ну-ка глянем ага так, снимаем местный колорит привет 90-е вот тут есть и новые площадочки ребятки не все так потеряно тут даже обрезочку деревья уже делали. Сейчас подойдем туда. Весна, пора обрезаний. Видите, как поиздевались над деревьями. Так, куда это мы вышли? А, 29. 29. Так, что у нас здесь? Плитка отпала. Тут какая-то забегаловка. Короче, что тут еще интересного? Вообще вот такая забегаловка. Вот такие дома. Красные дома. Под кирпич, короче. Вот, вот такие вот дома у нас. А, кстати природа просыпается, я там уже вижу, вылазят ландыши, ландыши вылазят, видите, повылазили ландыши. Так, а куда же это мы приближаемся? Куда же это мы приближаемся? Ага, вот такой дом еще. О, наводят порядки, видите. Субботники, субботники. У нас субботники не отменили еще. Выводят. Выводят людей на субботники. Что у нас здесь? У нас такая беседочка. Люди отдыхают. Может, вы знаете этих людей? Напишите, вы знаете этих людей или не знаете, кто они такие. Собакен. Собакен. В общем, люди тут прогуливаются себе. Погода прекрасная. Что-то тут уже цветет даже. Цветет, смотрите, смотрите, уже пролески цветут. Весна опять пришла. Пролески, пролески. Третий подъезд. Квартира 3145. Так, что у нас тут дальше? Четвертый подъезд. 4660 квартира. Ну, что у нас тут сегодня по вакансиям? Работа прибиральником. Зарплата 7800. Якось на нормально зарплатах. Ремонт пральних машин. Ремонт вілком, все, що. Короте, о, гроші. Так, да, треба гроші. Мені завжди не вистачає грошей. Хочу собі нову камеру купити. Синтехнік Електрик знімає квартиру. Е, потрібні оператори. Короте, район ДВРЗ. В общем, вот такие вот тут дела. Дети сумят. Тут обрезку такую сделали, кардинальное дерево. По поиздевались. Поиздевались над деревьями. Так. Что у нас тут? Голуби. Любовь и голуби да? 7690, подъезд номер 6. Такая плиточка выложена. Прикольный. Прикольная плиточка. Так. О, так тут пролески, ребята. Пролески. О, гордость. Наша гордость это новые трамваи. Сейчас мы выйдем. Мы еще вернемся в этот самый в двор. Тут люди гуляют. Не гуляют, я снимаю. Никто не говорит выключите камеру. Сейчас мы посмотрим на гордость нашего города. Это вот такие вот трамваи. Что это за китайская стена, а? Вы знаете, что это за китайская стена? В общем, вот такие вот дела. А мы, пожалуй, возвратимся. Ой, военный без ноги. Такая реальность. Короче, вот такая вот реальность. Возвращаемся. Возвращаемся. Тут над деревьями так поиздевались. А вдруг они не отрастут? А, это из-за умелы. Короче. Амела тут а... короче хотят истребить болезнь деревьям Амела избавились от Амелы. В общем, тут такой стадиончик. Такой мини-стадиончик. Пожалуйста, вот новая площадочка. О! Местный колорит. Тут как в 80-х висело. Висело белье, так и висит. Вот, пожалуйста. Местный колорит на лицо. Так, а там еще не избавили до конца от Амелы деревья. Так, что у нас тут интересненького? Слоники. Просто слоники. Горка. А, жираф. Вот, вот такие вот вот такое вот у нас. Ну что, времени очень мало. А -а -а -а. Показал все. Все, что мог показал, короче. Фу, вот так просто валяется все. На виду. Как-то некрасиво. Так, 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 еще немножко поснимаю. Вот другой двор. Тут совсем все по-другому. Вот смотрите, наши националисты флаги вывешивают. Потому что очень любят свою родину. Тут есть и новые площадочки, и старые площадочки. Вот горка точно старая. Вот эта горка точно старая. Видите, трава зеленяет уже. Смотрите, как зеленела трава. Женщина идет с котиками. Уже это самое деревья семенились. Ладно, я уже хотел завершать ролик, никак не могу завершить его, никак не дотянется э, рука до кнопки стоп. О, черный кот, это плохой знак. Надо срочно заканчивать, да-да, надо срочно заканчивать, заканчивай. Все, заканчивай. Пока. Пока-пока-пока.